тишина. Привет, я Илья. Вот мы приехали посмотреть СПР. Это место за колхозом. Кто не знал. А ты телефон умеешь это в руках держать, если когда поедем спускаться с дороги, и ты заснимешь дорогу? Ну, попробую. Пробуй. Я потихоньку. Можно вытянуть. Разворачивать. Где садиться, да? Да, садись и в одной руке держи. Главное, чтобы не уронить. Так. Я на плечо тебе поставила. Ну как держи вот и все. Ой, что, вот ранки, что ли? А? Ранки, что ли? Нет. Ну, какие саламки? Или цветы какие-то? Вот, есть. Что такое? Вон сзади, есть сзади тебя. Ну ладно, поехали. Чай. А кругу можно снять. Тут телефон как поглядываешь, что снимаешь? Ну как иначе? Так, Всем первую, плохая дорога. А? По плохой дороге, говорю, с одной рукой так плечи как у нее. Я придерживаю. Я держу-то одной рукой тебя. Он просто на первой это резко тронулся вперед может. Вот почему на второй еду. Кстати, всех с 9 мая. Сегодня 9 мая. Кто-то 9 мая отмечает, а мы по лесу по плохой дороге едем. Такого сегодня это ничего не отмечали, даже не слышно было. Хотя нет, вроде бы где-то песни играли. Ой-ой-ой, на дорога. Ой, здесь возьмем. Проехал со мной.
Здесь грибы собираем. Сейчас это, правда, Хоть округу показать. ну, Что тоже буду нарядить. Тащит. О, выехали. Впереди колесо еще высрел с завода, она дорогу не держит. Сзади-то новая покрышка, цепованная. А тут медведи есть в этих краях. да. Как Юрий Роговский сказал, в лесу больше орать надо. Туда все нипочем. Здесь уже надо третью включить. Краска. Вот по таким дорогам я и часто езжу, если кто хочет знать. Новые монтеры уже скрипят как эти.
Опа. Здесь когда-то скважина стояла. Вот так боком тут. Скважина была. Вон там вдалеке еще одна такая же херня стоит, где мы только что были.